Сейчас все это дело доведено до автоматизма, что оператор, он только, ну, буквально, получается, раз в неделю он меняет инструмент на станках и загружает площадку робота с заготовками. Насколько сложно было вообще вот синхронизировать работу комплекса роботизированного, да, с остальным производством в цехе? Все зависит от отдачи людей, от желания и от интересности поставленной задачи. Чем интереснее поставлена задача, не именно невыполнимая, да, а именно интересная, тем больше интерес вообще происходит к этому.